السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने कुछ अरसे से वक्तन फ़वक्तन सहाबा मसीह मौद अलैहिस्सलाम की रवायात Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. पहले तो मजमूई रवायात Вот уже в течение некоторого времени я от случая к случаю рассказываю о повествованиях сподвижников Хадрата Обетованного Мессии алейхиссалам. सो ये सिलसिला Раньше я рассказывал о них без того, чтобы они относились к какой-то одной теме. आज भी मैं इसके तहत सहाबा हज़रत मसीह Потом мне пришла в голову мысль рассказывать их, собирая повествования, посвященные той или иной теме. जो उनके अपने И этот процесс продолжается вот уже несколько месяцев и даже больше года. जो असल में तो Сегодня я продолжу рассказывать о тех повествованиях сподвижников Хадрата Обетованного Мессии алейхиссалам, ईमान और в которых они рассказывают о своих сновидениях и видениях, которые доказывают истинность Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам и увеличивают веру и убежденность. हम लोग भी खुदा ताला के साथ ऐसे И они рассказываются с той целью, чтобы в нас создалась та вера и убежденность, и такие отношения со Всевышним Аллахом, для создания которых и пришел तशरीफ लाए थे। Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. अमूमन कोशिश मेरी यही होती है कि क्योंकि मुख्तलिफ रंग में रिवायात बयान हो रही होती हैं, बाज़ दफ़ा मुख्तलिफ जगहों में बयान हुई हैं कि दोबारा बयान ना हो, चेक तो करवाया जाता И благодаря этому все мы, его последователи, стали устанавливающими истинную и прочную связь है। रमदाद खान साहब со Всевышним Аллахом. रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की है, जिन्होंने 19 Как правило, я стараюсь повторно не приводить одни и те же повествования, но поскольку они рассказаны по-разному, и одни и те же повествования могут относиться к нескольким темам, поэтому возможно, что некоторые повествования я приводил два раза. कि मैंने हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को Первое повествование Хадрата Садара Карама Дадахана, разъяллаху анху, इस पर हज़रत который принес обет верности в 1902 году, и в этом же году ему выпала честь встретиться с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам. सामने से आ रहा है, Он рассказывает: मैं सामने से आ रहा हूँ, еще до того, как я принес обет верности Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам, я видел его во сне. इनको मुखातिब करके फरमाते हैं Я видел, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и обетованный Мессия, алейхиссалам, прогуливается по какой-то дороге. ये खुदा की तरफ से। И я иду им навстречу. Хазрат Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, जब मैंने указывая пальцем на Хазрата Обетованного Мессия, алейхиссалам, 3 раза изрек: जबकि छोटी मस्जिद हुआ करती थी, मस्जिद मुबारक छोटी मस्जिद थी, Он от Бога, Он от Бога, Он от Бога. И когда я в 1902 году принес обет верности в Кадиане, Даруль Амани, Доме мира, в маленькой мечети, Хузур поясняет, в то время мечеть Мубарак была маленькой, 1896 में बैत की। я нашел Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам именно таким, каким я видел его в своем сне. Хазрат Каримуддин, разъяллаху анху, который принес обет верности в 1896 году, и в том же году имел честь встретиться с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам, пишет: साल के मई जून के करीब ख्वाब में इनको एक दफ़ा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की ज़ियारत в середине 1896 года во сне я увидел Хазрата Обетованного Мессию алейхиссалам сидящим на верблюдице. कहते हैं फिर बंदे को Во второй раз बसूरत अकेले होने во сне я увидел ऐसे खेत में से गुजर रहे थे Хазрата Обетованного Мессию алейхиссалам, और जिसमें मिट्टी के भी बड़े बड़े ढेले थे और हुजूर идущим по свежевспаханному полю ко мне навстречу. और हुजूर ने बड़े तपाक और मोहब्बत से बंदे से मुसाफा किया। И, подойдя ко мне, он пожал мне руку ख्वाब ही में любовью и радостью. एक नक्श
नक्शबंद पीर से И это очень сильно обрадовало меня. मैंने मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाया और इस पीर ने मेरे हाथ को ऊपर हटाकर В то время как однажды я увидел во сне одного накшбандийского пира и протянул ему руку для рукопожатия, а он оттолкнул мою руку и сказал: नाम नहीं किया। कहते हैं इसके बाद हजूर से मुलाकात हुई और हजूर बड़े इत्तेफाक से मिले। «Отойди от меня, неверный». Хузур поясняет, хотя известно, что существует исламское повеление отвечать на салам, приветствие мира, далее он пишет: «Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам встретил меня очень радушно». शर्फ बैत हासिल कर चुके थे। इल्हाम होता है। Также Хазрат Каримуддин повествует: в одном из своих снов я увидел, что Чодри Наби Бахш, сержант полиции, который уже обрел честь принести обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, получает откровение. रिश्वत के और Хузур поясняет, это был не современный полицейский Пакистана и Индии, который очень далек от веры и умеет только брать взятки, тогда как люди того времени имели связь со Всевышним Аллахом. कहते हैं मैंने ये ख्वाब अपने एक दोस्त सैयद मोहम्मद अली शाह साहब को सुनाई। Далее он пишет: я рассказал этот сон своему другу, लेकिन जब मैं सुबह Саиду Мухаммаду Али Шаху, और सूरज निकल रहा था и он ответил: не болтай. और चौधरी नबी बख्श साहब कुछ अल्फाज Но когда я вернулся из мечети после утренней молитвы и уже взошло солнце, то я увидел, как покойный Саид Мухаммад Али Шах и Чодри Наби Бахш Сахиб раскладывали по порядку листы, которые ночью были исписаны Чодри Наби Бахшем. कोई इनाम शिनाम नहीं होता चौधरी साहब को। लेकिन कहते हैं Хузур поясняет, Саид Мухаммад Али Шах сказал ему: не болтай и оставь меня в покое. भी बैठे हुए Чодри Сахиб не получает никаких откровений, ничего другого им подобного. तीक दे रहे थे। तो कहते हैं वो शक पड़ा Далее он пишет: कोई इल्हामात हैं या वैसे इल्हामात हैं जो я подумал, что они раскладывают по порядку те откровения, तुम तो कहते थे सर ना которые ночью получил Чодри Сахиб. अब बताओ ये क्या बात है। तो उन्होंने फरमाया कि चूंकि लोग Я сказал им: вы сказали мне, не болтай и оставь меня в покое. А теперь скажите мне, что это у вас? डाल आया जबकि हजूर Они ответили: поскольку над нами есть люди, поэтому мы никому не рассказываем об этих откровениях. तो जरूर हजरत मसीह मऊद सच्चे हैं। Я подумал, что если даже мюриды Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам получают откровение, значит Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам несомненно правдив. В то время мне было 16-17 лет, я не прочитал ни одной его книги, и у меня не было желания проверить его истинность, नाजरा बेतर्जुमा पढ़ा था। потому что я был еще очень молод, и у меня было недостаточно религиозных знаний. Я умел только читать священный Коран без перевода. सूबा सिंह में नायब मुदर्रिस था। А что касается светского образования, то в то время я окончил 8-летнюю школу и работал помощником учителя в Киля Субасинг. मेरा ख्याल है सितंबर अक्टूबर Затем мне приснилось во сне, फौत हो जाऊंगा। मैं इंतजार कर что я умру в месяце मौत का वक्त करीब आ गया है Каатак, और मैं जरूर कातक में то есть в сентябре-октябре. И я начал ждать приближения своей смерти в месяце Катак. जो ख्वाबें मुझे आई वो पूरी हो गई थी। इसलिए मुझे यकीन था Хузур поясняет это название месяца на пенджабском языке. और मैं Далее он пишет: потому что все мои сны, которые я видел до этого, исполнились. Хузур поясняет, то есть он был убежден, что умрет в сентябре-октябре, потому что все его предыдущие сны исполнились. आपकी तसल्ली होगी। Далее он пишет: когда месяц Каатак прошел, я сказал Мухаммаду Али Шаху, ныне покойному: उनके इलाहामात का भी पता था होता вы будете читать книги и найдете в них успокоение. Хузур поясняет, Мухаммад Али Шах был связан с Чодри Наби Бахшем Сахибом и знал о том, что он получал откровение. Но, вероятно, в то время он еще не дал обета верности, но находился под впечатлением от Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и читал его книги. कहते हैं मैं वहां से पैदल ही चल Далее повествующий пишет: вы будете продолжать читать книги, и не знаю, когда вы найдете успокоение, но я уже иду к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, чтобы дать ему обет верности. Я пешком пришел в Кадьян и несколько дней ходил по нему. कि मैंने समझा कि यूं ही लड़का Однажды я рассказал господину Хакиму Фадлуддину Багирви, что я хочу дать обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Хаким Сахиб сказал: मेरा हाथ लेकर सिर्फ मुझे अकेले ही को
А я-то думал, что этот юноша гуляет просто так, без всякой цели. Потом Хаким Сахиб рассказал о моем желании Хазрату Обетовану Мессии алейхиссалам, и святой Хазрат, взяв мою руку в свою руку, оказал мне честь, приняв мой обет верности. И я увидел Хазрата Обетовану Мессии алейхиссалам точно таким, каким я видел его в своих снах. Это было великим даром Всевышнего Аллаха мне. В ином случае я не знаю, что было бы со мной, и мое имя приведено в списке имен 313 сподвижников Хазрата Обетовану Мессии алейхиссалам под номером 68 в приложении книги Анджами Атам. Итог Атама. Хузур уточняет, его имя приведено под номером 69. Хазрат Мия Аллах Дета, разъяллаху анху, который принес обет верности в 1900 году и в 1905 году, имел честь встретиться с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам, повествует: «Я родом из Махальпура, области Хушьярпур. Мне было 10-12 лет, когда произошло затмение Луны и Солнца в месяц Рамадан. В это время я вместе со своим учителем читал священный Коран и совершал дополнительные молитвы. В 1897 или в 1898 году в нашу деревню посредством шейха Шахабуддина пришла весть о том, что в Кадиане, в области Гурдашпур, появился Хазрат Махди, алейхиссалам. Я обсудил это с 2-3 людьми. Около 1900 года во сне я увидел Хазрата Обетовану Мессии алейхиссалам в Кадиане, хотя я ни разу не был в Кадиане. Этот сон принес мне успокоение, поэтому я стал думать о том, чтобы как можно скорее дать ему обет верности. За одну пейсу я купил почтовую карточку и пришел к Кази Шахуддину и сказал ему: поскольку встреча с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам во сне принесла мне успокоение, поэтому напишите от моего имени ему письмо о моем обете верности, и я скреплю его отпечатком своего большого пальца. Он сказал: подождите немного, через несколько дней мы отправим список людей, которые принесли ему обет верности, и, насколько я знаю, был отправлен список приблизительно из 40 человек, среди которых было и мое имя. Хазрат Дин Мухаммад Сахиб, разъяллаху анху, который принес обет верности в 1902 году и в 1904 году имел честь встретиться с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам, повествует: «Я заболел дизентерией, и у меня поднялась высокая температура. Мой отец в это время поехал на заработки в Калькутту. Мне приснился сон, в котором я приехал в Кадиан, хотя раньше я никогда даже не думал о Кадиане. Я видел маленькую комнату, пол которой был устлан войлоком. Во всех 4 стенах были ниши, в которых стояли чернильницы. Хузур поясняет, в стенах делали ниши для того, чтобы класть в них какие-нибудь вещи. Я видел Хазрата Обетовану Мессию алейхиссалам, переходящего от ниши к нише и пишущего что-то. Войдя в дверь, я сказал: «Ассаляму алейкум». Хузур ответил: «Ва алейкум ассалям». «О, сынок, для чего ты пришел?» Я ответил: «Я пришел просто так». Он сказал: «Да после завтрашнего дня ты принесешь мне обет верности». Хузур упоминает, он рассказывает свой сон. Далее он пишет: «Твой отец имеет много связей, и он пришлет тебе деньги». Утром я рассказал свой сон своему уважаемому учителю Хазрату Саиду Бахаваль-Шаху, который по моей просьбе на следующий день написал письмо о моем обете верности, который сейчас находится у меня. Хузур объясняет, это письмо находилось у него в то время, когда он написал свое повествование. На следующий день во сне я увидел, что я приехал в Кадиан к Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам, и он, как и в прошлый раз, спросил: «Для чего ты пришел?» Я снова сказал: «Хузур, я пришел просто так». Хузур сказал: «У вас родится мальчик, подобно которому в вашей семье никогда не было. На его бедре будет черное родимое пятно».
Я снова рассказал этот сон Хазрат Шах Сахибу. Говоря коротко, через 3 дня после того, как я увидел первый сон, я полностью выздоровел, словно не болел вовсе. И через несколько дней мой уважаемый отец прислал мне 30 рупий. И в моем сердце появилась большая любовь к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам и сильное желание встретиться с ним. Мои родители неявно противились этому. В 1904 году, приехав в Лахор на благословенной руке обетованного Мессии алейхиссалам, я принес ему обет верности. Я оставался рядом с ним около 5 дней. Хузур остановился, кажется, в доме господина, называемого Мать Иисуса. Один маульви, сидя подобно павиану на дубовых деревьях, выкрикивал ругательство в адрес Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, поэтому он стал известным по прозвищу маульви, сидящий на дереве. Хазрат Хафиз Ибрахим, который в 1899 году принес обет верности посредством письма, а в 1900 году на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, повествует: до этого мой отец 3-4 раза отправлял меня в Кадьян, чтобы я принес обет верности, но по разным причинам я возвращался домой, не дав обета верности. Затем близкий друг нашей семьи и наш учитель, господин Саид Бахавуль-Шах, начал читать мне книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. И он прочитал мне все книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, которые к тому времени были изданы. Хузур объясняет, он был неграмотным человеком, поэтому его учитель читал ему книги. Далее он пишет: в эти дни во сне я увидел, что пришел святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Я спросил у него: Хузур, является ли Мирза Сахиб правдивым в своем притязании на то, что он является Мессией Махди? Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: да, он правдив. Я сказал: Хузур, поклянитесь в этом. Он сказал: я не нуждаюсь в этом, я являюсь достойным доверия на земле и на небесах. И утром следующего дня я написал Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам письмо со своим обетом верности и передал ему салам от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. После этого в 1900 году и приехал в Кадьян, я принес обет верности на его благословенной руке. Хазрат Мунши Баракат Али, который дал обет верности в 1901 году, и в том же году имел честь встретиться с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам, рассказывает о своем благословенном сне. В начале 1901 года, когда еще не началась перепись населения, Хузур опубликовал объявление, в котором было написано, что те люди, которые уверовали в него в своем сердце и не принесли ему еще обета верности, могут записываться мусульманами Ахмади. После этого я настолько уверовал в добро Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, что я начал совершать пожертвования и записал себя как мусульманин Ахмади во время переписи населения. Однажды во сне я увидел Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Около 4 часов утра Хузур пришел в дом моих соседей, мусульман Ахмади, и я тоже пришел в ту комнату, в которой он находился, с целью обрести честь встречи с Хузуром. Я сказал: ассаляму алейкум. Хузур ответил: ва алейкум ассалям. И спросил: Баракат Али, когда ты придешь к нам? Я ответил: теперь я непременно приду к вам. Хузур в это время сидел на кровати без головного убора и по пояс без одежды. Через несколько дней я в письменном виде принес обет верности, и в моей памяти до сих пор остается его образ, словно я видел его не во сне, а наяву. Затем я приехал на Джальсу Саляна в Кадьян и принес обет верности на его благословенной руке. Я увидел Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам точно таким же, каким я видел его в своем сне. Через некоторое время я остановился в том доме, в котором сейчас живет Хазрат Сахибзада Мирза Башир Ахмад. Этот дом находился рядом с мечетью Акса. Я сидел на кровати и увидел Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, который после купания вышел на крышу своего дома. Его голова не была покрыта, а он был по пояс без одежды. Я увидел его в том же самом виде, в котором я видел его во сне, и я еще больше убедился, что этот сон Всевышний Аллах явил мне для моего наставления. Хазрат Хайердин Сахиб, сын господина Мустакима, рассказывает, что он принес обет верности в 1906 году
и в том же году встретился с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам. Он пишет: «Однажды во сне я услышал голос с небес. Ангелы называют Нуруддина, будущего первого халифа обетованного Мессии, Абдуль-Басит. Я рассказал этот сон Хазрату, будущему первому халифу, разъяллаху анху, и он с улыбкой сказал: мне известно, что меня называют Абдуль-Басит». Тот же Хазрат Хайрдин Сахиб, сын господина Мустакима, рассказывая о втором халифе обетованного Мессии, пишет: когда он надел на себя одеяние халифа и впервые обратился к людям в мечети Мубарак, на его бедре был нарыв, поэтому ему принесли стул, и он выступал сидя. В это время я сидел в мечети рядом с лестницей. Вся мечеть была наполнена людьми. Я находился в состоянии бодрствования, и свет солнца был настолько необычным и ярким, что он доставлял мне такое большое наслаждение, о котором невозможно рассказать. Для меня исчезло все, и здание мечети, и все собравшиеся в ней люди. Я видел только второго халифа обетованного Мессии, разъяллаху анху, который стал звездой, вращающейся в этом необыкновенном свете. Я находился в таком состоянии долгое время, не будучи во сне или в состоянии дремоты. Напротив, я находился в состоянии бодрствования и ясно видел это духовное видение. Через некоторое время это видение исчезло, и я снова увидел мечеть, сидящих в ней людей и хузура. И после этого я в течение 11 дней видел свет, исходящий от второго халифа обетованного Мессии, разъяллаху анху. Где бы он ни находился и куда бы он ни ходил, его повсюду сопровождал этот свет, льющийся слева и справа от него, перед ним и позади него. Где бы я ни находился, дома или на улице, и чем бы я ни занимался, просто сидел или принимал пищу или разговаривал с кем-то, я всегда видел второго халифа, Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, излучающим этот свет. Хузур поясняет, то есть в разное время и находясь в разных состояниях, он видел это видение, свет, который исходил от второго халифа обетованного Мессии, разъяллаху анху. Он пишет: я видел это видение 11 дней, но я никогда не слышал ни о таком видении, ни о том, чтобы видение длилось так долго. То, что такие простые люди, как я, тоже видят такие удивительные и продолжительные видения, произошло только благодаря влиянию света, пророчества и благословения Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. И это видение произошло в соответствии с аятом Священного Корана, в котором написано, что этот свет даруется святым и добрым людям. Потечет свет их перед ними и справа от них. В другом аяте сказано о том, что тем, кому не даруется света в этом мире, не будет даровано света и в день воскресения. То есть Всевышний Аллах дал мне понять, что наш халиф относится к числу тех богобоязненных людей, которым даруется свет в день воскресения, а в этом мире этот человек живет, пребывая в свете своего Бога. Хазрат Кази Мухаммад Юсуф, который принес обет верности посредством письма в январе 1902 года, а в декабре 1902 года имел честь принести обет верности на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, рассказывает: «Во сне мне было показано, что Всевышний Аллах назначил 2 ангелов, чтобы охранять меня. Одного из них звали Мухаммад Сиддык, и своим обликом он был похож на моего отца, а второго звали Гулам Самдани. Когда меня постигали какие-то беды и мучения, мой ангел, принимая облик моего отца, говорил: тебе минимум 2 раза надо произнести «Альхамдулиллахи Роббил Алямин». Валаллаху владыки миров. И теперь в начале каждой молитвы я дважды произношу «Альхамдулиллахи Роббил Алямин». Хузур поясняет, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что
Истинная мольба должна быть обращена только ко Всевышнему Аллаху. Такая мольба приближает человека к Всевышнему Аллаху, и для укрепления нашей связи со Всевышним Аллахом и удаления затруднений нам следует как можно больше читать суру Аль-Фатиха и размышлять над каждым ее словом. Мухаммад Фазиль, сын Нура Мухаммада, который в конце 1899 года или в начале 1900 года дал обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, рассказывает: раньше, следуя традиции, во время молитвы я складывал руки ниже пупка. Хузур обычно поясняет, обычно люди, не являющиеся мусульманами Ахмади, складывают руки под пупком. Далее он продолжает: если мне приходилось совершать коллективную молитву за имамом, который складывал руки ниже пупка, то мне это не нравилось. Я также, в отличие от других, произносил про себя суру Аль-Фатиха вслед за имамом, и мое сердце испытывало беспокойство. Хузур поясняет, его сердце испытывало беспокойство в связи с тем, что он не знал, следует ли во время совершения молитвы складывать руки ниже пупка или выше пупка и произносить или нет суру Аль-Фатиха следом за имамом. Далее он пишет: однажды, находясь в состоянии беспокойства по этому поводу, я уснул. И во сне прибыл в Кадиан и, идя по улице мечети Мубарак, пришел к мечети Акса. Поднявшись по лестнице, я пришел к тому месту, где снимают обувь, и рядом с ним находилось дерево, из ветвей которого делают мисвак, щеточки для чистки зубов. Под этим деревом находилась могила, а к северу от нее был расположен колодец, а в мечети стояла группа людей, совершающих коллективную молитву, складывая руки на груди, а не под пупком. И их имамом являлся Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Рядом с имамом было одно свободное место, и я встал на это место, сложил руки на груди и стал про себя повторять за имамом слова суры Аль-Фатиха. После того, как была прочитана сура Аль-Фатиха и было произнесено «Аминь», мои глаза открылись, и я проснулся. И моя проблема была решена таким образом, что во время молитвы руки надо складывать на груди и вслед за имамом произносить про себя слова суры Аль-Фатиха. Хазрат Хайрдин, сын господина Мустакима, рассказывает: однажды во сне я видел, что Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам пригласил к себе много людей, и угощение для них готовила мать верующих. А Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам смотрел на то, как она готовит. Когда я туда пришел, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: угостите его рисом. Поэтому мне дали рис. Есть еще одна вещь, которая связана с этим сном или с каким-то другим сном, но я хорошо помню, что Хузур алейхиссалам сказал: дайте ему камис, длиннополую рубаху, чтобы он надел его. И после его слов я вижу, что на мне очень красивый белый камис. Я не знаю, каким образом и как этот камис оказался на мне, но я вижу его на себе. Я до сегодняшнего дня ощущаю его на себе. Я также видел однажды во сне одного человека из числа сподвижников Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, и после этого сна мне стало ясно, что этот сон указывает на следующее стихотворение Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Встретившиеся со мной встретились со сподвижниками, и Аллах напоил меня тем же самым напитком, которым Он напоил святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Я встретился со сподвижником, который укрыл себя одеялом, края которого были красного цвета. Я спросил у него: откуда ты взял это одеяло? Он ответил: мне дал его Мухаммад, посланник, саллаллаху алейхи вассалям. Я сказал: Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, умер уже 1400 лет назад. Он сказал: тем не менее, его дал мне посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Или он сказал: я получил его от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Все остальное я хорошо помню. Я спросил его: кто охраняет дома Мухаммада, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он сказал: дома Мухаммада, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, охраняют молодые люди мечети. Я спросил: в
чем состоит дело жен святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям? Он ответил: что вы спрашиваете о деле жен святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в то время как некоторые из них прибыли в Дели. Когда мне стало известно, что мать верующих Хазрат Нусрат Джахан бегам из Дели, Всевышний Аллах принес мне духовное и физическое успокоение тем, что эта духовная цепочка продолжается в соответствии с учением Священного Корана, в котором говорится «Ваахирин», других из них. Тот же господин Хайрдин повествует: однажды я видел во сне мечеть Акса, но таким образом, что рядом с ней находился Байтуллах, дом Аллаха, и они были похожи друг на друга настолько, что я не мог определить, что из них является мечеть Акса, а что Байтуллах, домом Аллаха. И в этот момент я проснулся, и мне было внушено в мое сердце, что толкованием этого сна является то, что эта община является той общиной, о которой говорится в Священном Коране, в других из них, которые еще не присоединились к ним. Господин Хаким Ата Мухаммад, давший обет верности в 1901 году и в том же году имевший честь встретиться с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам, рассказывает: после принесения обета верности я на несколько дней остался в Кадиане и затем, получив разрешение хузура, вернулся в Лахор. И суфи Ахмаддин, который торговал пенькой, познакомил меня с членами Ахмадийской мусульманской общины Лахора. Через несколько дней один из них с большой любовью сказал: «Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, пришел в Кадиан». Эти слова вызвали у меня удивление. Я совсем недавно дал обет верности, и я молился следующими словами: «О Боже, верит ли эта община в то, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, снова пришел, и может ли стать Мирза Сахиб Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям?» После этого в своем сне я увидел стоящим Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, и снизошедший с небес ангел спросил меня: «Кто он?» Я ответил: «Это Мирза Сахиб». Затем я увидел нисходящий с небес свет святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и этот свет озарил голову Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. И затем этот свет охватил все его тело. И лицо хузура стало излучать только свет и ничего кроме света. Затем ангел еще раз спросил: «Кто он?» Я ответил: «Тот, кто раньше был Мирзой Сахибом, стал Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям». Хузур объясняет: этот свет на самом деле принадлежит Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, а Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам пришел для того, чтобы распространить его свет. Хазрат шейх Мухаммад Афзаль, давший обет верности в 1905 году, рассказывает: когда мне было 12 лет, хотя в нашей семье мой дядя Хаким шейх Ибадулла и мой двоюродный брат шейх Карам Иляхи уже принесли обет верности Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, но я, смиренный раб, ни разу не видел ни обетованного Мессии алейхиссалам, ни его фотографии. Однажды мне приснилось, что мое тело покинула душа, но во мне сохранилась способность понимать и видеть. И я увидел, что рядом со мной сидит святой человек, я вижу за ним благословенные ноги до колен. Мое сердце было внушено: этот святой человек, который смотрит на тебя, является Мирзой Сахибом, а благословенные ноги, которые ты видишь, являются благословенными ногами святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. В это время я проснулся, и утром я рассказал этот сон Муртазе хану, сыну Маульви Абдуллы хана, который в настоящее время вошел в Ахмадийскую мусульманскую общину Лахора. Он мне сказал: благодаря Мирзе Сахибу ты обретешь повиновение святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Впоследствии так и произошло, и я клянусь, что когда я в 1905 году принес обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, я видел то же самое лицо, которое я видел во сне. Хузур поясняет: таким образом Всевышний Аллах указывает истинный путь тому, кому угодно ему. Тот же самый Хазрат шейх Мухаммад Афзаль повествует: когда мне было около 15 лет, я увидел во сне рай, ад и возвышенные преграды. Они были показаны мне очень подробно, но я расскажу об этом очень коротко. Когда я вышел из рая, я встретился с одним святым человеком, который, положив свою благословенную руку на мое плечо, сказал: «О юноша, где ты находишься?» Я ничего не ответил на этот вопрос и спросил этого святого человека: «Какова цена этого дома, то есть рая?» Святой человек сказал: «Стоимость одного кирпича этого дома выше 100-кратной стоимости твоего родного города Патьяла».
В этот момент я проснулся и клянусь Всевышним Аллахом, в деснице которого моя жизнь, когда в 1905 году я приехал в Кадьян для того, чтобы принести обет верности, я нашел Мирзу Сахиба тем же самым святым человеком, с которым я встретился у дверей рая. Хазрат Мухаммад Фазиль, разъяллаху анху, сын Нура Мухаммада, давший обет верности в 1899 году, одно из его повествований я уже приводил сегодня, говорит Хузур, пишет: «Однажды я поехал в деревню под названием Манкот, которая находится на расстоянии около 12 километров от нашей деревни. Ночью после совершения молитвы я уснул и увидел во сне, что я сижу на молитвенном коврике, и в это время подошел Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам и сел на коврик с противоположной стороны, там, где мы совершаем земной поклон. Он стал сильно давить своим большим пальцем ладонь моей правой руки и сказал: «Ты почувствовал в своем сердце появление какой-то силы?» Я сказал: «Да, я ощущаю появление силы». В этот момент я проснулся. Этот же господин Мухаммад Фазиль в другом своем повествовании рассказывает: «Я видел во сне, что я прибыл в Кадьян и увидел святого Хадрата, сидящим в углу михраба мечети Мубарак. Мечеть была освещена ярким светом. Я сел перед Хузуром, и он своей благословенной рукой дал мне белую тарелку, на которой была халва красного цвета, и сказал: «Поешь». И я стал есть ее, она была очень вкусной. В этот момент я проснулся». Хазрат Хафиз Джамал Ахмад, который встретился с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам в мае 1908 года, повествует: «Моя покойная жена рассказала, что в ее сердце появилось сомнение в связи с тем, что ее мучил один вопрос. Пиров много, почему мы считаем правдивым только Мирзу Сахиба? Ночью мне приснилось, что Хазрат Святой Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, взяв в свою благословенную руку Хадрата обетованного Мессии алейхиссалам, сказал: «Тот, кто не примет его, является кафиром». Семья моей покойной жены раньше принадлежала к числу последователей Саеда Ахмад Разахана Брельви, но после своего сна обрела успокоение. Хазрат Мия Мухаммад Захруддин, да будет доволен Аллах, принесший обет верности в 1905 году, пишет: «Отец моей жены, Кази Зайнуль Абидин, до того, как Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам объявил о своем притязании, дал обет верности Хазрату Мунши Ахмаджану, рахимуллаху тааля. После смерти Хазрата Мунши Ахмада Джана из Лудьяны уважаемый Кази Зайнуль Абидин неоднократно приходил на мазар Хазрата Муджадида Аль-Фисани, то есть Хазрата Шайха Ахмада Сирхинди, проводя там время в молитвах. Ему однажды удалось встретиться во сне с Хазратом Муджадидом Аль-Фисани, который спросил его: «Что ты хочешь?» Кази Сахиб сказал: «Поминание Аллаха, мой духовный наставник умер». Услышав эти слова, Хазрат Муджадид Аль-Фисани неожиданно исчез. В это время Кази Сахиб проснулся и вернулся домой. Через 2-3 дня он снова пошел на мазар и молился там. И во сне он снова увидел Хазрата Муджадида Аль-Фисани, который снова спросил его: «Чего ты хочешь?» И он ответил: «Поминание Всевышнего Аллаха, то есть в связи с ним». И он также спросил: «Ехать ли мне к Мирзе Гулам Ахмаду Кадьяни?» алейхиссалам. Хазрат Муджадид Аль-Фисани сказал: «Там ты не обретешь успокоения». И после этого он снова исчез. Но, несмотря на это, Кази Сахиб через несколько дней приехал в Кадьян к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. И после этого он рассказывал, что он не нашел в Кадьяне того удовольствия, которое он получал от встреч с Хазратом Мунши Ахмаджаном из Лудьяны. Хузур поясняет, то есть не нашел в Кадьяне того же самого общения, к которому он привык, общаясь с Хазратом Мунши Ахмаджаном. Далее он пишет: и в соответствии со словами Хазрата Муджадида Аль-Фисани я не обрел успокоения. Потом я многократно приезжал в Кадьян и оставался там на несколько недель.
Хузур поясняет, Хазрат Мунши Ахмаджан являлся тем святым человеком, который, узнав о святости Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, прекратил принимать обеты верности у людей. И тому, кто приходил к нему с этой целью, он говорил: тот, кто сейчас желает обрести связь с Богом, должен идти в Кадьян. В 1885 году он скончался, и этот святой человек, которому Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам написал письмо с просьбой молиться за него во время хаджа. Хазрат Мунши Ахмаджан говорил людям: когда не было никакого святого человека, святым человеком считали нас, и мы давали людям капли духовной воды, но когда появился этот человек, обладающий большой духовной силой, он поднял камень, закрывавший источник духовной воды. И теперь любовь сполна до полного утоления своей духовной жажды может быть испита из этого источника. Вместе с этим он цитировал следующее стихотворение, написанное в честь Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. «Мы больны духовно и ради Всевышнего Аллаха просим Тебя стать нашим исцелителем». Перед приездом Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам в Лудхияну он сказал своим ученикам: «В Лудхияну приезжает Хазрат Мирза Гулам Ахмад Сахиб, и мы поедем встречать его на вокзале. И тот, на кого я укажу, и будет Хазратом Мирза Гулам Сахибом». Ученики сказали ему: «Если вы никогда не видели его, то как вы можете сказать, что такой-то человек является Мирзой Гулам Ахмадом?» В ответ на это он сказал: «В хадисах уже рассказано о его облике». И когда Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам прибыл на вокзал Лудхияны и шел по платформе в большой толпе людей, Хазрат Мунши Ахмаджан, указывая на него, сказал своим ученикам: «Вот тот человек Мирза Гулам Ахмад». Когда Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам приблизился к нему, он сказал Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам: «Ассаляму алейкум», и пожал ему руки. Далее Кази Сахиб повествует: потом, благодаря тому доверию, которое проявлял Хазрат Мунши Ахмаджан Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам, я принес обет верности Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам. И тогда я был освящен таким светом Обетованного Мессии алейхиссалам, что всякий другой свет померк для меня. Хузур объясняет, раньше от этого общения он не испытывал того удовольствия, которое он искал. Но после того, как он принес обет верности, этот свет, исходящий от Обетованного Мессии алейхиссалам, показался ему наилучшим из того, что он видел. Пусть Всевышний Аллах увеличит нас, подобно этим святым людям, в вере и убежденности, и пусть каждый из нас обретет тот свет, который хотел видеть в каждом из нас Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, ради чего он и был воздвигнут. Одного факта принесения обета верности недостаточно, напротив, каждый из нас должен установить прочную связь со Всевышним Аллахом. Второе, говорит Хузур, что я хочу сказать вам: я напоминаю вам о том, что необходимо молиться о Пакистане, и люди уже молятся, но тем не менее я еще раз напоминаю вам об этом, потому что там есть люди, которые хотят сделать тесную жизнь для мусульман Ахмади в Пакистане. И когда мы сообщаем о такого рода случаях официальным органам Пакистана, то они отвечают согласно поступающим к нам отчетам: ничего такого не было. Что возможно сказать на это упрямство, кроме слов «Инна лилляй»? Безусловно, Всевышний Аллах всегда находится и должен находиться в центре нашего внимания. А эти люди не знают того, насколько могуществен Всевышний Аллах. Они думают, что эта община является одной из мирских общин, и к ней можно относиться так же, как к любой из них, и это не будет иметь никаких последствий. Но наша обязанность состоит в том, чтобы мы поклонялись только Всевышнему Аллаху и уделяли этому все больше и больше внимания. Мы не должны ослаблять свои усилия или иметь в этом какие-то недостатки. Несколько дней назад, ночью, 14-15 человек, применив силу, проникли на Ахмадийское кладбище в районе Модельтаун, Лахора. Угрожая оружием, они связали охранника и его семью и закрыли их в их доме. После этого они обесчестили 120 могил, разбив могильные плиты. В настоящее время даже мертвые не защищены от зла шайтанов. От их зла не защищены даже покойные мусульмане Ахмади.
मुश्किलों से По всей видимости, здесь не обошлось без помощи полицейских, которые оказали им помощь. Потому мы с большим трудом смогли подать заявление о случившемся. Оно было принято в полиции после многочисленных отказов. उनका नाम मकसूद है Продолжается также цепь мученических смертей мусульман Ахмади. Сегодня в Кувейте был убит один ахмадийский юноша по имени Максуд Ахмад. Мне сообщили, говорит Хузур, об этом перед пятничной молитвой. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Когда я получу более подробную информацию о покойном мученике, то, иншаллах та'аля, я возглавлю заупокойную молитву по нему. Месяц назад его старший брат также обрел мученическую смерть в Кувейте. Пусть Всевышний Аллах как можно быстрее воздаст возмездием этим врагам мусульман Ахмади. Как я уже говорил, говорит Хузур, нашей обязанностью является на каждый случай гонения и проявления ненависти отвечать тем, что еще больше обращаться ко Всевышнему Аллаху и просить Его о помощи. Община должна уделить этому особое внимание. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر